Так, ну что же, отпесочили почти арочку. Вот так вот песком прошли. Здесь дырку пробили, и там тоже дырку пробили. И внутряночку вот так прошли немножко. Ну и здесь торцевую заглушку надо будет поставить, пятачок новый сварить. Все в песке. Плюс у нас еще вытяжка появилась. Ну пока она еще только делается, ну ей уже можно пользоваться.